дочери мои милые, дочери мои пригожие. Еду я по своим купецким делам за 3-9 земель, в 3-9 царство, в 3-10 государство. Скажите мне, каких гостинцев вам привезть? Государь ты мой, батюшка, не везет ты мне золотой парчи, ни мехов, ни жемчугов. Вези ты мне золотой венец из каменьев самоцветных, чтобы был от них свет, как от месяца полного, как от солнца красного, чтобы было светло от него в темную ночь, как средь бела дня. Государь ты мой, батюшка, не веди ты мне ни золота, ни парчи, ни венца золотого самоцветного, а не веди ты мне зеркало хрустальное, чтоб, глядя в него, я не старилась, а красота моя девичья, что прибавлялась, прибавлялась, прибавлялась! Ну а ты, Настенька, чего пригорелась? Говори скорее свой заказ! Государь ты мой, батюшка, привези ты мне аленький цветочек. Чего? Какой цветочек? Краши которого нет на всем белом свете. Но почему? Да я и мушки-то не отгоню.
А про свои обиды я не думаю, батюшка. Кто бы тебя в чужих краях не обидел? Кто хозяина обидит, у любого башка мигом в плеч слетит. Ну не плачьте, не горюйте. Веселитесь, да пряники жуйте. До скорого свидания, дочь. Прощай, батюшка. Да венец-то не забудь. Прощай, родимый. Зеркальце, зеркальце, не забудь. За прощай, прощай, родимый батюшка. Ну, Ивашка, пойдем. Пора паруса подымать. Разреши мне, хозяин, с матушкой проститься. Прощайся, да недолго. Извини, Егоровна, ветер попутный. Батюшка, батюшка. Ну, нянька, ну, Егоровна, чего надо? Чего ключи-то загробастала? Не твоя казна, не твои жемчуга. Не твои пряники, медовые. Любимые батюшкины дочери. А я подключу пока цула. Ну, а давай пока полосы-то не повытергивала. Не успела я сразу, я подгоню уже супротив. Я еще понимаю, что ты тупишь за меня, сын Иванушка. Что сторонишься? Обещала ты, дуру, что с головы ни один волос не упадет. Так смотри, чтоб на твоей голове волосы-то остались. Над родимой матушкой насмехаешься. Это наше дело сторона. Не твоя коса, не твоя вина. Отдай им ключи. Пускай сами с отцом разбирают. Слышь-ка, отдавай мне их ключи. Отдавай, не гавайся. Да берите вы их, мои путевые. Только смотрите, пряники на все разом не слопать. Да квас пенный не выпейте. Заболейте, что я батюшке скажу. Твое дело сторона. Не твоя казна. А батюшка-то их считает скромницами, да рукодельницами. Да наше дело сторона. Давай прощаться, матушка. Иванушка. Ладно. Дети мои, Настенька-то Иванушка, вместе вас баюкала, вместе и нянькала. Удались вы на славу. Хорошие да пригожие. Пригожие да похожие. Вот одна есть у меня мечта. Вот бы вам вовек не разлучаться. Что говорить, Настя девка видная, но не от мира сего. Вот сестры! Кто всего умнее, сам загадывай, кто всего милее, сам отгадывай. Ругай, не ругай, а не упустят свой каравай. Я венец надену золотой, не сравнюсь на небе с яркой звездой. Заказали гостинцы себе отменные, а Настенька заказала себе, ну, цветочек простой. Не простой, маленькой. Да какой бы не был. Вот какой с него прок? Ведь занянет он в один миг. А мне нужна невеста смышленая да богатая. По размаху моему. А ты не обижай Настеньку, Иванушка. А я не обиделась, Егоровна. Я тебя обману, прошу, Иванушка. Не оставь в беде батюшку родимого. Докажи, что ты сын ему. А мне брат родной. Рот труби! Хозяин зовет! Давай прощаться, матушка! Прощай, Настенька! Мне хозяин просит! За того, что полный кошелек с деньгами повод в чертях кинут! Ха-ха! Там что за шум такой? А это сестры! Пряника!
все варежки, зеркальце хрустальное для Данюшки. Вот только никак не могу найти заветный гостиниц для Настеньки. Столько времени из-за несчастного цветочка потеряли. Досказывали мне добрые люди, что в этом лесу есть полянка солнечная, а на той поляне стоит дворец дивный. А перед тем дворцом растет цветочек аленький. Живой же цветочек, там все равно до дома не довезть. Не дело, говоришь. Это ты, купец, отец Лёв, дочерейшего смерти всех в мире. Не говори ничего, ноги в руки и бегу. Ну я, а ты кто таков будешь? Я хозяин здешних мест, я все слова не ответ, и зачем ко мне в гости пожаловал? Не привык я разговаривать, в глаза не глядящий, до лица твоего не видящий. Вот он я, весь перед тобой. Выходи, я жду. Ты сперва на суд моих побереги, да прости мозгами, смотри. Чертог не чертог, а дворец королевский, а лицарский. И музыка играет согласная, краше которой я никогда не слышал. Кто же это меня от смерти спас? Видно, царь какой, а ли король? За добро его рассчитались с ним. Для моей косы супротивного нет! Что это? Удалось чудище. Видно, померещилось мне со вчерашнего тострава. Пойду-ка я поищу хозяина, узнаю, кого мне благодарить. Вот что он, цветочек аленький, дивный, краше которого нет на всем белом свете. Вот же Настенька обрадуется. Как ты посмел, сорвать мою свою шатку, я не могу, ты вправишь меня.
морской. Как ведь я тебя не знаю. А как кажусь тебе, так и мечтай. Будь по-твоему, ведь я тебя буду чудищем. И смешно, и горько. Не вели коснить, вели слово молвить. Есть у меня три дочери. Обещался я им гостинцы сыскать. Двум старшим я быстро гостинцы нашел, а младшей Настеньке все никак найти не мог. И увидел я цветок дивный аленький у тебя в саду. Не сдержался, сорвал не спросясь. Ты прости меня, отпусти домой. Подари цветочек аленький. Заплачу тебе косной, что потребуешь. Косной? Мне своей тоже не было. Нет тебя, я не могу милости. Отпусти! Отпусти хоть перед смертью с дочерьми попрощаться. Дочерьми? Вижу, любишь ты больше жизни своей, а они тебя. И они меня, как-никак, с малолетствой балуй. А хочешь, это мы сейчас и проверим. Да как проверить-то? Не твоя печаль, слушай внимательно. Отпущу тебя домой невредимого, накажу казной и смертную, подарю и цветочек аленькой. Коли дашь ты мне слово свое честное, купеческое. И печать приложу! Только в чем, скажи, должен слово я дать? А что пришлёшь за место себя одну из своих дочерей? Я тебе никого не сделаю. Будешь жить у меня во дворце, как хозяюшка. Но ты купец, мне невольница не нужна. Пусть совет твою придёт, а любви к тебе. Ну что молчишь, а ли в них сомневаешься? Верю ли как самому себе? Только как мне с ними увидеться? Не твоя печаль. Ну, выбирай, кого первое вызовешь. Зови старшую, зови Маринушку. Будь по-твоему. Здравствуй, Марьюшка! Здравствуй, красавица! Здравствуй! Батюшка! Да ты никак во сне не привиделся! А считай, что и так! Я гостиниц себе первый год сыскал! Золотой венец краши дальних звезд! Так давай же скорее возвращайся домой! Не могу я вернуться! Я искал везде цветочек аленький! Заплутал в лесу и в полон попал! Нахожусь я в гостях у чудища! Ты спаси меня, избавь от смерти неминучей. Согласись ты жить с ним за место меня. И во сне я не дам тебя провести. Пусть статуя ночь выручает, батюшка. На какой в лесу ты цветок искал? Ну что, увидел, как она тебя любит? Погоди, есть у меня еще две дочери. Зови среднюю, зови тайничку. По-твоему. Здравствуй, тайничка, здравствуй, милая. Здравствуй, батюшка. Ты никак во сне не привиделся. А считай, что и так. Я гостиниц себе в первый год сыскал. Хрусталь заморского сердца. Я искал везде цветочек аленький, заплутал в лесу и в полон попал. Нахожусь я в гостях у чудища, среди роскоши и богатства. Ты спаси меня от смерти неминучей, согласись ты жить с ним за место меня. Среди роскоши, говоришь?
и богатство, а сам-то, сам-то чудище, какой ты себя? А человек не человек. Чудище, весной страшно. Что же хочешь ты, чтоб я весь мой век со страшнейшим пришел? Погубила грозу свою ненаглядную ради зверя лесного немытого. Да не ради него, ради жизни моей. Не ожидала я, батюшка, тебя такой нечестивости. Ты уж можем свое и богатство, и в радости. Так за что же мне этому молодой страдать? Не ломай мою жизнь, имей совесть, батюшка. Да, посаду, дочь вручай, до которой ты цветочек маленькой искал. Ну что, купец, увидел, как они тебя любят, как хороши. Ну, готовься, принимай смертную ночью, служи! Если мне еще одна дочь, неужели жизнь своя я прошу себя? Неужели я она откажется? Сорень мачу, сорень Настеньку. Любовь, по-твоему. Здравствуй, Настенька! Здравствуй, батюшка! Наконец-то ты мне привиделся! Я какую ночь не смыкаю глаз! Все о тебе, батюшка, думаю! Вот же он, цветочек дивный и аленький, краше которого нет на всем белом свете! Ну что же плачешь ты, убиваешься? Вижу, плохо тебе, родной батюшка! Ты открой своей свое горе сердечное! Да! Цветочек этот я слишком долго искал. Нахожусь я в гостях у чудища, и ждет меня смерть неминучая. Ты скажи скорее, чем могу я помочь? Как могу из беды тебя выручить? А не надо меня выручать! Сам попал. Мне ответ держать. Ты живи себе жизнью, радуйся. Обо мне хоть иногда вспоминай. Я поеду к звере лесному чуду за Морскому. Вместо тебя буду жить у него. Ты скажи только, как мне к тебе попасть? А никак. Прощай, Настенька! Thank you.
Не я твой господин, а ты госпожа моя, и все, что пожелаешь, буду исполнять с охотой. Ты со мной такой ласковый, что на душе становится так тепло-тепло. Только не зови ты меня госпожой своей, а зови меня просто Настасья Никитишна. Чего же ты хочешь, Настасья Никитишна? А хочу я подать весточку своему родителю. Только как это сделать-то? Не твоя печаль. Ты возьми цветочек аленька и притронься к шару хрустальному. А другой рукой ты глаза закрой. Подойди ко мне.
возьми. Вот, возьми это, Настасья Никитична, и надень на руку. Перстень золотой? А зачем он мне? У меня есть цветочек аленький. И Дуняша, и Параша, и Волоша.
шарить, не сноты вязать. Я люблю шарить, песни распевать. У купца служу, я приказчиком. Не моя коса, ты не моя вина. Ах, мое дело сторона, мое дело сторона. Ах, не моя казна, не моя казна. Мое дело сторона! Все, что и я хочу, я заполучу, и хозяин мне не указ теперь. Обману его, дайте время мне, буду больно жить, сладко есть и пить. Это я. И как опять в гостях у чудища. А вы кто такие? Не как страшилки лесные. Мы слуги твои, батюшка! Вон, вон! Быстро, быстро! Запорю! А ты кто такой? Не как чудище лесное страшное. Я приказчик твой! Не узнал никак! Ну, Ивашка я! А чего орешь? В моем доме себя хозяином держишь? Ты уж вторую ночь бредишь чудищем. Должен же кто-то за казной твоей смотреть, а, хозяин? О! А чего же ты, Ивашка, меня в лесу покинул помирать, а? Я покину. Отстись! Ты по лестнице своей перепутал все! Это ты меня покинул. Я уж крикнул тебя, не докликался. Я уж бегал, искал тебя, не добегался. Я мечом твой товар охранял. Корабль домой невредимым пригнал. Ты бы лучше спасибо сказал. Да что мне дом, что казна? Наказал меня Бог, отнял дочь у меня самую любимую. А, кстати, нет ли весточки какой от нее? Честь была от нее весь. И молчишь, как ты какой! Да я здоровье берегу твое, хозяин! А что бы там ни было, отдала, читай! Читай. Государь мой, батюшка, здравствуй на многие лета. Ты не плачь, не горюй обо мне, родной батюшка. Узнаю я ее слова. Живу я во дворце. У зверя лесного, у чудища заморского, как несчастная пленница. Злою смертью казнить собирается. Ох ты, горе мне, горе. Засим, батюшка, тебе кланяюсь. Вспоминай меня и прощай навек. Ох ты, Господи, видно, скоро и мне помирать пора. Да-да-да, ты плох совсем, хозяин. Ты плох. Надо мне подумать, кому дело твое оставить. Да, дочери-то твои, они бабы все ж. Жалко оставлять, что большим трудом нажито. Да я уж думал, девки они самодовольные, балованные. А вот бы ты, Ивашка, хозяином стал.
Как же смею я? Нету! Прав у меня никаких! А ты женись на одной из них. И будешь сыном мне. Подойди, я благословлю. Настенька, всю болезнь мою как рукой сняло! Родня Егоровна! Ой, а это что ж, за царевишна-королевишна? Это ж я, Егоровна, твоя Настенька! Ох, ты ж милая моя, ненаглядная! Здравствуйте, здравствуйте, сестры милые! А что ж нахмурились? Или не рады мне? Каюсь! Батюшка, ты венец-то свой назад прими и мое собери в зеркальце хрустальное. Да, да вы же сами подарком так радовались. Да, а Настя пришла и помеху, венец. А мое зеркальце только Настеньку-то и показывает. Обманул ты нас. А ну, не ругайте отца, сестры милые. Я виновница. Слишком сильно я встрече радуюсь. Скоро я уйду. Вы опять красотой засияете. Да куда ж ты? Куда ж ты опять собираешься-то? Только-только я стал жизни радоваться. Только-только поверил, что ты спасена из лап злодея-чудища. Да разве ж он злодей? Ну а кто еще, если смертью тебя казнить хочет? Что ты, батюшка? Он ласковый. Душа в душу с ним, как с родным. Или ты не получал мои весточки? Получал. Чуть не помер я с этой весточки. А ну, Ивашка, покажи, что ты мне читал. Куда ты запропастилась со мной? Нету. Я, Ивашка. А читал он мне, что лютой смертью хочет казнить тебя чудище. Не моя эта весточка, батюшка. Я о казни ни слова не молвила. Обманул ты меня, Ивашка. Смерти моей хотел. Руки к моему богатству подбирал. Нахожу я тебя по совести. Не сердись на него, батюшка. Мне Иванушка словно брат родной. Не со зла ведь исправил он грамоту. Ой, не со зла, не со зла. Я придумал все, чтобы тебя спасти. Чтобы отправил меня твой родной батюшка на твое спасение. Потому что люблю я тебя, Настенька. Что ж, спасибо, брат, за любовь твою. Только я уже не свободная. Мой хозяин чудище отпустил меня лишь до утречка, чтобы увидеть родного батюшку. Если я не вернусь, он умрет без меня смертью лютой, безвременной. Ну и пусть себе околеет в своем темном лесу. Кто заплатит об этом чудище? Ну кто? А может, и правда не след возвращаться? Да и как ты найдешь дорожку? А дорожку мне не придется искать. Нужно только перстенек с левого мизинца снять, да направо родить и чуть-чуть повернуть. Перстень золотой сам укажет мне путь. А не пущу я тебя никуда, золотая моя красавица. А ли в доме что не так? А ли у нас что не нравится? Нету краше места, чем родной дом. Только сердце щемит. Я печалюсь о нем. А пойдем, золотая моя, отведу тебя в твою боринку. Дело к ночи ведь. Укачаю тебя, убаюкаю. А к утру ты встанешь, как новая, и идти никуда не захочется. Ты права, притомилась я. Разбуди меня только под утречко. И я тебя провожу. На тебя еще полюбуюсь. А цветочек ты здесь оставь. Никуда он отсюда не денется. Пойдем, Тушенька. Пойдем. И я провожу тебя, Настенька. Может, приезжу к тебе в сладком сне и забудешь ты о своем чудище. Это что это, сестрица? Девица? Все ушли, нас одних оставили. Все нас бросили. Все за Настею след кинулись. И гостицы наши волшебные свою силу потеряли в них. Это чудище злой страшный мстит за то, что мы от него отказались. На что?
его. На этот раз просчиталась. Отказалась ехать к чудищу. А не то в золотой парче я явилась бы. Предо мной бы все стелились. Что? Ты? Да это я бы в парче явилась. Предо мной бы все стелились. Врешь! Меня наперед позвал батюшка жить за место себя у чудища. Да ты первая от него отказалась. А я бы еще чуть-чуть и согласилась бы. Я по праву невеста чудища. Ты невеста. На пофигу, выкуси. Я невеста. Мой дворец, мои сокровища. А ну-ка. Мой цветочек, отдавай цветочек. А не то все волосы-то повытягиваю. А ну-ка попробуй, возьми. Перестаньте вы ругаться. Не ко времени. Что вы опять разделить-то не можете? Да, это она себя считает невестой, чудище. Это она первая пожалела, что вместо батюшки к чудищу не поехала. Значит... Обе к чудищу хотите? Да вот и старое ты вернешь назад. А дело-то поправимое. Ну, решайте, кто вместо Настеньки отправится к чудищу во дворец? Засияет красотой, да богачеством. Я пойду, я не задумываюсь. Вот он, злат перстенек. Снял я вам, Настеньки, с мизинчика. Спит Настя сладким сном в валенке. А проснется, и чудищу уж другая. Место будет. Ой. Ну решайте, кто первый к чудищу отправится, а? Пестин мой, я старшая! А, вот старшая! Вот. Вредная, противная и дрочливая! Я дрочливая! Перестаньте вы царапаться, а то морды страшнее, чем у чудища будут. Боюсь, он вас сам испугается. Ну что же делать-то, новый ваш ролочка? Что делать? А для начала нужно отвезти часики назад. Так, отдохни, кукушечка. Пусть Настенька подольше поспит. А вы берите перстенек, берите обе, и отправляйтесь к чудищу. Пускай сам выбирает. Ага. И это, скажите чудищу, что передал велела, мол, Настенька, что забыла она его, как страшный сон. Ага. И это, что нашла себе уж другого жениха, и готовит для них родной батюшка, мол, свадебку. Ага. Ну и умный же ты! И матушка! Да уж! Не дурак. Все, что я хочу, я заполучу. И хозяин мне не указ теперь. Обману его, дайте время мне. Буду вольно жить. Сладко есть и пить. Ой, какая красота! Ненаглядная! Какие хоромы! Высокие! А что это нас не встречает никто? Эй, хозяин! Входи, покажи, сказал. Кто такие? Зачем пожаловали? Мы сестрицы Настенькины, старшие. Передать тебе велела она, что забыла тебя, как страшный сон, что нашла жениха желанного, а отец уже свадебку готовит. Это вы все сами придумали. Нет, не сами. А еще передать велела она, что нас посылает жить в тебе, разделять тоску твою бессмертную. Ну, давай, выходи. Да дворец свой показывай. Поглядим, так ли ты богат. Мы же сами из дома не бедного. А то эй, хозяин! Ты скоро появишься! А то уж больно кваску хмелю!
а на золото и парчу поглядеть совсем уж не терпешь. Ой, а что ж ты с вами делаешь?
девичью. За это их чудище и наказал на всю жизнь. Твое дело сторона, не твоя казна, не твоя вина. С малолетства твердишь эту присказку. Ни за что отвечать не приучен ты. Отвечать за все видно матери. Ты прости нас, хозяин Никитушка. Накажи за все меня, грешную. Да в чем же ты передо мной виновата? Не твоя эта присказка глупая. Всю жизнь служила ты мне верой и правдой. Ты спаси, помоги нам, Настенька. Помогу, коль смогу, только мне уже в лес возвращаться пора. Сердце мне говорит пора. И кукушка кричала к утречку, петушиным кричала голосом. Не ко времени кричала кукушечка, видно, часики поломались. То Ивашка часы перевел. Что ж ты сделал со мной, Иванушка? Погубил ты меня безвинную. Ведь умрет он без меня смертью лютой. Вот и перстень твой, Настенька. Ну, прощайте все. Прощайте. Коли буду жива, помогу. Коли буду жива, увидимся. Не моя казна! Не моя вина!
Видно, не время полагать ему еще. Ты прости нас, Егоровна. Вас за что прощать? Отвечать за все, видно, матери. Опять человека из него сделаю. А вам совет да любовь. Пошли, мое чудище, милое. Ну что, добрый человек, даешь ли ты свое согласие, чтобы невесткой стала мне Настенька? Тяжело мне расстаться с ней. Выбрал ты мою дочь, самую милую. Но не я, а она меня выбрала. И расцвела моя душа цветиком Аленьки. Но как она догадалась, я и сам не ведаю. Аленький цветочек нас с тобой связал. Маленький цветочек злые чары снял. За собой манил он дальние края. Ключик просил и спаси меня. И спаси меня. Каждый день чудеса случаются. Даже сказка без чуда слышна. Верь, чудо придет, если сердце живет. Наш цветочек любви и добра. Даже верь, чудеса не случаются. Даже сказка без чуда слышна. Верь, чудо.